Если вы часто болеете, у вас кашель, насморк, температура, частые простудные заболевания. Девчонки, вот Новамин, это идет антиоксидант, 3 витамина А, Е, С. Он дает противовоспалительное действие, защита от вирусов, бактерий. Также дает противоопухолевое действие. Есть 3 витамина, которые защищают организм именно от инфекций. Также дает защиту против окисления в организме. Потом добавляем сюда, да, для защиты организма вот такие вот эпамчики. Это у нас идет эпам 7, он идет противовирусный, укрепляет иммунитет, защита иммунитета, противовоспалительное действие дает. И также эпам 900, это защита дыхательных путей. Если у вас частый кашель, бронхит, пневмония, вы да, что бы вы ни делали, он не проходит кашель никак, отхаркнуть не можете, дает хорошо отхаркивающее действие. Вот эти вот 3 продукта, если вы часто болеете, при